Привет всем, с вами Месси. Сегодня я покажу вам, как сделать вот такой вот камин в Майнкрафте. Нажимаем на эту кнопку и идет огонь. Нажимаем на эту, и огонь прекращается. Чтобы его построить, нам надо любой блок, который не горит, раздатчик, липкий поршень, адский камень, повторитель, кнопка, редстоун и огненный шар. Так, приступим к постройке. Тут строим яму вот такой буквой Г. И закрываем, и тут проводим редстоуном. Так. Сюда ставим липкий поршень, а сюда адский камень. Сюда ставим раздатчик и закрываем это вот так блоками. Сюда ставим вот таким вот образом блоки, и тут ставим раздатчик. Так. Заполняем это огненным шаром. Заполняем это огненным шаром. Ставим сюда кнопки. Нажимаем на эту кнопку, и идет огонь. Нажимаем на эту, и огонь прекращается. Спасибо всем, с вами был Месси. Подписывайтесь на наш канал.